Сейчас мы... Вон, бокс. Блин, все, я не могу. Куда ты едешь, алло? Ты чё? Ты чё? Да, нахуй. Ёб твою мать. Пиздец. С ним... Тебе же папа подарил фонарик, ты его куда дел? Вот, ёб твою мать. Сына. А что это было? Ну так что. Ты долбоёб, блядь. Я слышу твой голос. Ёб твою мать. Ты что делаешь-то? А что Рома сразу? А кто?
Эх, на. Вот что видит. Нет, я сказала. Тихонько ты, блядь. Ты чё, ёбаный в рот, блядь? Все. Блять, ты мудак что ли? Ёб твою мать, сука, еблан, блядь, пидорас ебаный, блядь. Мудак, блядь, нахуй, еб. Да ебать, дороже Мерса стоит, кстати. Ёбаный в рот, блядь. Моя первая авария. Зашибись, блин.